Всем хай, друзья, с вами снова я, Лайм. И мы, собственно, продолжаем играть в Stranded Deep. Как я уже говорил ранее, будет много серий. Мне понравилась эта игрушка, поэтому я буду в ней играть. Как вы помните, в той серии я нашел корабль. Вон тот, нет, короче, нашел корабль. И нашел камни. Но это была первая серия. Это вторая. Что-то тут шумно как-то. Подождите. Ну, очень, ребята, шумно. Наверное, надо сохранить. Отлично. А, пальму залезть можно? Да ладно. Хочу кушать. Кокосы. Ого. Это круто, что есть кокосы. Так. И что делать с ними надо? Это можно я возьму? Наверное, надо разбить. Как тут присаживаться? Нужно? А, вот. О, по воздуху бьет. Drink был. А, можно пить их, наверное, да? Ух ты. И. Так, он хочет кушать, поэтому сейчас выкинем. Мочет и давайте пьем. Раз. Промахивается он. Глянь, что промахивается. Ну-ка еще раз. О, вот, разбил. Можно кушать. Можно нам кушать. Так. Ох, что же нам надо? Нам надо, по-моему, костер. Как нам сделать костер? Нет, для начала давайте срубим дерево. По-моему, деревья можно рубить, да? Давайте вот пальму срубим тут. Сейчас все будет. Ее что, еще и так надо рубить? Офигеть. Как-то долго. Все, сейчас разрубим, сейчас будут деревяшечки у нас. Да ладно. 3 раза надо пальму рубить, офигеть. Я ж только один кусочек даже не отрубил. Ну, отрубил один, вот сейчас только порубил. Раз надо бить. Долго. Сейчас нарубим деревья. Все, друзья, у нас есть много палок теперь. И тогда мы можем... Кстати, ребят, посмотрите, как взломалась наш мачете вообще. Что ты делаешь? Что можем сделать? Памфир. А, костер. Ух ты! Костер. Костер, это хорошо. Поджигаем. Офигенно. Я тут как-то что-то прочитал, что можно из камней еще костер сделать. Нет? Мам, куда зажигалку выкинул? Еще теперь зажигалку. Чё? Слышь?
Взял жигу, выкинул. Вот дебил. Ну, где она теперь? Вот. Потом, ё-моё. Зажигалку, думаю, потерял. Так. Что как-то... Раз, два. Да, такой странный крафт. Давай, давай, ну, нажимайся. Во, это круто. Что страшно. Кстати, я тут читал, что здесь встречаются еще акулы. Их-то я и боюсь. Так. И... Так, еще здесь должна быть юбка. Так называемая веревочка. Где мы ее найдем, эту юбку? Как она вообще выглядит, кстати, я даже не знаю. Юбка, юбка, моя юбка, иди ко мне. Но она должна быть на каждом уровне. Это юбка. Что, может, вот эта юбка, нет? Это правильно. А мне надо юбку. Было страшно будет. Это что такое? Вон, юбка, да? Это юбка? Потом. Это картошка. Картошка. Камень нашел. Ух ты, камень. О, юбка, вот юбка нашел. Верочка. Что-то не помещается. Картошка. Еще юбка. Большой какой-то остров. Так, по-моему. Вот. Надо было одну юбку всего лишь. Так, ну и мы, пожалуй, пойдем добывать еду. Что можно жарить? Крабов можно жарить. Ребята, тут везет ко мне. Смотрите, тень только на жадного. Где крабы? Крабы, где мои? Вон крабы. Иду зажарю. Наверное, сейчас зажарю и будем прощаться с вами, дорогие друзья. Ох, будем прощаться. Я знаю, знаете, почему я с вами прощаюсь так часто? Да потому что это вот скрипит. Потому что я говорю, что я не зарегистрирован в Бундикам. Ладно, вес. Потом надо будет купить все-таки. Ну да ладно. Ну все, в принципе, сейчас рака пожарим. И все. Все, будет чики-пуки. Ну, должен быть звук такой динь, как микроволновка. Такой. Пусть пока жарится. В общем, друзья, я с вами прощаюсь. Пока, да? Сегодня еще одна будет новая серия. Я уже не знаю, серии 5, наверное, снял по Майнкрафту. В общем, друзья, я с вами прощаюсь. Всем хорошего дня. День у вас. Ночь. Лично у меня день. Всем пока-пока, друзья. С вами был Флэш. Мы снова встретимся.